Привет, дорогие друзья! И сегодня... Куда? Да блин! И сегодня... Я вам снова покажу мое домашнее животное. Да куда ты лезешь? И угадайте, кто это? По фразам, куда ты лезешь, что ты делаешь? И смотрите, сейчас, погодите, сейчас вы увидите. О, вы поняли. Это крыса! Куда полезла? Куда ты в ухо полезла? Дура! Я. Carmela, ты написала, там написано на чате, так что не отъемки, что давай. Что значит один крок, а ты знаешь, где бывший партнер? Вот. Мясо или мясо? Короче, у меня появилась крыса. Ее зовут Микки. Еще одна. Сейчас я покажу. Если наберем 1000 лайков, то покажу другую крысу. То есть белую. Так что все. Спасибо за просмотр.